только больше веселого человека. И тогда мне хотелось ему прошло. Ты скажи им, чем будет приятно. В общем, Ваня живет хорошо. Ваня, все, что мой Таратонга побывал, как просил меня ты. Там крестьяне, шоферы, ремонтики обнимали меня, как браты. Не застал ли сегодня Мария? Я на руку зашел в глаза. Разглянул на твоих голубые фотографии. Меня спрашивали, крестьяне, священник и дровосек, как там Ванья, как Ванья, как Ванья? И вздыхали, какой человек, какие-нибудь вино, итальянцы, русские слезы, имя были, все это пошло. Россию воздух, копытами раскидать дешевле. Уже ждут жены, ждут деревни русские, и кто-то не вернется. Что вы делаете сейчас, очищенный, а то он сороксерный. Расслышав топот за околицей, бежал мальчонка лет шести. Все ждал, сейчас примчит на конница, и батька с флагом впереди. Он поравняется с мальчишкой, возьмет его к себе в седло. Но что-то кони медлят слишком и не врываются в село. А ночью мать подушки мятой проплачет правду до конца и утром глянет виновата на сына ждущего отца. О, сколько в годы те тревожные росло отчаянных парней! Что на земле так мало прожили, да много сделали на ней. Прошли года, в краю пустынном, над старым холмиком звезда. И вот вдова с любимым сыном за сотни верст пришла сюда. Цвели цветы, было лето, и душно пахло чабрецом. Вот так в степи мальчишка Эд впервые встретится. Прочел, хватая слезы, имя, что сам носил в 20-й год. Еще не знаешь, что над ними темнел в тревоге небосвод.
Но скоро грянет 41-й, что будет смерть со всех сторон, что в Польше под звездой фанерной свое оставит имя он. Вначале сын веселился часто, хотя война давно прошла. Я слышу, кони мчатся, мчатся, все мимо. И снова выхая весы, и тоже долгая жизнь. Идет старушка на фоне. Thank you.
Небеса, на самой высоте.